Всем добрый день. Друзья, я знаю, что недавно был на Дельфине, буквально на днях был стрим. Но сейчас, в этот денек, когда у нас отличный шторм, я просто обязан его посетить, так же, как и Фламинго. Фламинго тоже у меня в планах. У меня остались еще последние сухие кроссовки. Достал старую рабочую куртку, сухую. Будем надеяться, что все обойдется. Итак, пляж Дельфин. Купание запрещено. Ух ты! О, да тут вообще прям. В прошлый раз я забирался на ту бетонную плиту. Вон, видите, флажок. Я оттуда больше не пойду. Хотя нет, присмотрюсь. Чтобы был шанс, если что, убежать. А там вон красота тоже такая. Пляж Дельфин стал песчаным абсолютно весь. Смотрите. Не нравится мне все это. Главное, наше время вовремя смыться. А может, и залезу на эту бетонную плиту, не знаю, еще не придумал. Смотрите, какие волнищи. К сожалению, достаточно сильный ветер, друзья, очень сильный ветер, поэтому снимать со вжика я не смогу. Главное, наше время вовремя смыться. Легким движением ноги забираешься повыше. Очень красиво. Но я пока не рискую залазить на эту бетонную штучку. Посмотрю. Есть? Ух ты! Смотрите. Так, вот как она меня накрывает, бетонную штучку, да накрывает меня тут уже, блин. Я туда не полезу. Уже извиняйте. Вот так вот здорово сегодня на дельфинчике. Такие волны, ребят. К ним бы подлететь поближе, рассмотреть их со всех сторон. Было бы здорово. Даже вон та бетонная штучка, как видите, покрывается, нет-нет, водичкой. Я сейчас полез в карман, достану футляр, вытащу из него тряпочку. Надо будет протереть объектив, так как я не уверен в качестве картинки. А тряпочка, смотрите, доходит прямо аж до бетонного основания, до кафешек. Вот это нормально так. Смотрите на эту бетонную штуку. Смотрите, что творится здесь прям. А сейчас ничего не смотрите, сейчас будет маленькое протирание объектива. Оп. И все, нормально. Обалденная пена, красивый пляж. Песчаный пляж, спрашивали, я же говорю, вот, вот он. Вот это было круто.
мелкие-мелкие капельки воды опять летят в мою сторону, и как вы понимаете, на объектив тоже. Такая силище прям просто ужас. Хорошо, что туда не полез. Уходить будем огородами. Тут сзади меня кафешка. Буду дождусь маленькую волну. И буду передвигать по песочку обратно на берег. Тоже я нашел маленькую волну. Так, все, есть шанс пробежать. И мы с вами бежим по берегу. Как вам дельфинчик? Обалдеть просто. Красиво, очень красиво. Видите, без слов, тут слова мои не нужны. Все, пора задумываться над тем, чтобы бежать с этого пляжа подальше в сторону пляжа Фламинго. Я сделал это, я убежал от волны. Всем пока, всем привет с пляжа Дельфин, моментик, объектив. Всем еще раз привет. И теперь уже точно до свидания. Пляжу Дельфин. Хотя кто его знает? I'll be back. Вроде так говорят там в кино.